Пожалуйста, не забудь проверить ссылки снизу и подписаться. Just Voice. Only for you. Ты знаешь, а сегодня я решила проехать по лесу. И я поняла, как уже давно я там не была. Боже, мне даже показалось, что деревья стали выше. Как в суматохе мы забываем про вот эту тишину, про это умиротворение. Я слушала каждый листочек, и оказалось, они шепчут. Они шепчут так, как я хотела прошептать тебе. Я смотрела на колыхающиеся травинки. Я смотрела на листья. И мне казалось, что я снова становлюсь маленькой девочкой, которая умеет видеть росу и слышать ветер. Постой со мной. Посмотри на это. Послушай. Вдохни. Вдохни. Вот так вот полной грудью, чтобы услышать этот запах. Запах листвы. Ты слышишь его? А теперь послушай. Послушай, как она шелестит. Ты слышишь? Не это ли лучшая музыка? Не это ли музыка заставляет нас снова становиться нежнее и добрее? Я хочу, чтобы ты это услышал. Я хочу, чтобы ты дотронулся до этой листвы. Дотронься. Ты слышишь? Ты чувствуешь? Ты ощущаешь? Это так прекрасно. Это так здорово. Это то, о чем ты забыл в своей гонке. За деньгами, за славой, за успехом. Ты забыл просто посмотреть по сторонам. А ведь счастье, оно вот здесь. Оно здесь и сейчас. Посмотри. Постой со мной. И я тебе еще очень много расскажу. Не забудь подписаться. Ты мне очень нужен.